расписанных. Сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жители на выселках камням лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле, в бою. Мало кто остался в светлой памяти, в трезвом уме, да с твердой рукой в строю, в строю. Солнце мое, взгляни на меня. Моя ладонь превратилась в кулак. И если есть порох, дай огня. Вот так. Воу! Вот это да! Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Дегтярева Ярослава. Ярослава, сколько вам лет? 7 лет. 7 лет. Ну, вы знаете, Ярослава, вот это, конечно, первые мурашки, вот они принадлежат совершенно вам. И мурашки у меня начались, когда я вас еще не видела, а только слышала. А вот когда я развернулась и еще вас увидела, это, конечно, ваше сочетание роста и голоса, это что-то совершенно какое-то невероятное. Помнишь что-то, сказку о правда? потерянном времени? Да. Как большие стали маленькими. Да. Мне кажется, что Ярославу взяли и просто уменьшили. Она на самом деле Это хочется на вас вблизи посмотреть. большая, просто маленькая. Большая, просто маленькая. Ярослава, скажите, пожалуйста. Ярослава, Так. Ярослава, я просто хочу, чтобы Куда ты перепад за ней был. пошел? Перепад За какой был, перепад? Секунду. посмотреть, чтобы зрители увидели. И я сам увидел, насколько у нас большая разница в росте. Пелагея, ты, конечно, очень красивая, но я выбираю Билана. Провал. Ну, подожди, пожалуйста. Поговорим еще чуть-чуть. Я пойду на место, поговорим. Ты молодец, молодец. Не переживаешь, все хорошо? Хорошо себя чувствуешь? Не нервничаешь, да? Сейчас. Ярослава, вы тоже очень красивая. Я бы тоже Билана выбрала. Послушайте, вот вы начали сначала на октаву ниже. Вы собирались так петь. Это как бы показали диапазон вам. Ты представляешь? А если бы... А получилось бы, ты понимаешь, как? Просто я забыла немного. Совсем. Просто Ярослава, немного. мы, правда, я не ради того, чтобы каким-то образом сейчас вот здесь поразвлекаться как-то, пообщаясь с вами. Да что вы тут так серьезно? Да, вы очень серьезная какая-то барышня невероятная. Вы покорили просто Ярослава, меня а и не вы скажите, только. пожалуйста, вы песню эту слышали вот в оригинале, в исполнении Виктора Да. Цоя? Нравится вам? Класс, да? Ваши родители, а они как, музыкой занимаются? Вы так серьезно относитесь к своей задаче, что мне стало очень интересно, откуда же ноги растут? Ну, бабушка и мама, они как бы тоже поют, как я с детства. А сколько лет маме хотел? Ну да. А сколько маме лет? Маме 29. Какая молодая мама. Да.
Ой, здорово. Я вас очень поздравляю с И такими. я вас поздравляю с с таким вообще, а? Да, с такими Ой-ой-ой. чудесами. Пойдем, не будем тебя больше задерживать. Пойдем обниматься. Спасибо тебе большое. Пойдем пожимать руки. Можно вас? Ты красотка, умничка вообще. Молодец. Серьезно, серьезно, серьезно. Молодец, умничка. Пойдем. Аккуратно. Оп-оп.